我这不能放在这儿。嗯，小路子呀，我到处都是。 Мы находимся в районе, в Амурсинском районе, в районе пограничного поста Успенка. При землеройных работах экскаватором было вырыто несколько немецких снарядов. Потом эти работы были остановлены и уже второй день здесь работают подразделения Главного управления МЧС Донецкой области которая работает по обезвреживанию найденных снарядов на территории пропускного пункта. На данный момент обнаружено 110 немецких снарядов. Я думаю, что мы примем решение после завершения работ все-таки обследовать территорию, близлежащую территорию пограничного поста, где-то в районе километра с одной стороны и километра с другой стороны, для того, чтобы убедиться в том, что здесь очередных сюрпризов от времен Великой Отечественной войны не существует. Пропускных пунктов в Донецкой области несколько, и я думаю, что после обследования территории этого пропускного пункта мы, скорее всего, будем работать и по остальным пропускным пунктам. Нами были обнаружены боеприпасы времен Великой Отечественной войны немецкого производства, а именно артиллерийский снаряд 88 миллиметров. Ну, состояние снарядов поврежденное, взрыватели повреждены. Ну, поскольку боеприпасы не стреляны, мы их относим к первой категории, что допускает их транспортировку. В случае его детонации разлет осколков данного боеприпаса достигает 700 метров. Поэтому территория как бы, подвергалась опасности. И ближайший пропускной пункт и территория села. Сейчас наше подразделение будет осуществлять погрузку боеприпасов на специально оборудованный автомобиль. И мы методом уничтожения будем их взрывать на подрывной площадке. копал, копал, смотрел что-то похожее на снаряды. С ковша вывалились десятка два. Я перестал копать, позвонил начальнику пограничной службы. И они через пять минут пришли и сказали пока не копать. Потом приехали МЧС и начали доставать их оттуда.